Все, машинку закончили, поставили фильтр на всас, чтобы в компрессор стружка не летела. Мыть человек пока не готов финансово. Установили новый компрессор, продули азотом, залили масло, поменяли фильтр-осушитель, поставили фильтр на всас. Ну так, по мелочи еще там сеточку почистили, фитинги вот эти поменяли. В общем, все, машинка готова, все уже проверили, все работает замечательно. Вот. Mitsubishi TD 30, по-моему. Все, буду сейчас клиенту звонить, машинку отдавать.